Всем привет! Вы на канале Вязаные истории, меня зовут Юлия. Сегодня я наконец-то рада представить вам свою новенькую игрушку, которую мы будем вязать вместе в этом видео. Это игрушка бабочка. Сейчас я вам ее покручу, поверчу, чтобы было лучше видно. Бабочка у меня идет цельно вязаная, у нее вывязывается из ножек тело, ввязываются ручки, вывязывается голова. Отдельно вяжется вот такая, назовем ее шапочкой, пришивается. Отдельно пришиваются усики и крылышки. Все остальное вывязанное сразу же. Также у бабочки есть проволочный каркас, то есть ее ручки могут принимать разное положение. Этот же каркас еще идет в туловище и голову, таким образом держит шею. И заодно можно придавать разное положение головы и менять таким образом взгляд, настроение игрушки. В общем, крутить, вертеть, как захочется. Рост ее получается от макушки до носочков 25 сантиметров. Глазки я использую на безопасном креплении размером 9 мм. Сейчас покажу, как они выглядят. Вот таким образом. Совсем небольшие глазки с цветной вставочкой. У меня зелененькие. Можно, конечно же, взять и обычные черные, если у вас нет таких цветных глазок. Но я не знаю, как она будет выглядеть с черными глазками. Еще не пробовала. Проволока. Я использую вот такую. Оставлю ссылочку, вам заказывала на Вайлдберрисе. Она довольно тоненькая. И для ручек я использовала ее в одно сложение. Довольно так она гибкая. И для ручек это, я думаю, плюс, что их можно спокойно сгинать и разгинать. Проволоку я обматываю лейкопластырь. Он выглядит вот так. У меня уже просто заканчивается бобиночка. Здесь идет ширина 2 сантиметра, но они бывают и 5 сантиметров. В общем, смотрите сами, выбирайте, какой вам больше нравится. Ну и самое главное, пряжа для вязания вот этой красавицы. Я использовала пряжу от фирмы Atrico. В одном из видео я вам рассказывала про эту пряжу. И теперь из нее создалась вот такая интересная игрушка. Эта пряжа основная у нас идет нежный хлопок. 100% хлопок, вес моточка 50 грамм, длина 145 метров. Основной цвет тела 2104, персиковый. Цвет крылышек 2108, крылышки усики и у нас идут носочки. И также потребуется моточек белого цвета. Я сейчас не принесла этикетку, на экране вам напишу, какой номер. 3 основных цвета. Пряжа уходит немного, одного моточка будет достаточно. Вот столько у меня еще осталось от полного мотка после вязания этой игрушки. И вот столько розового. И также дополнительным цветом на туловище у меня идет вот такая пряжа травка. Тоже от фирмы Atrico. Вес 100 грамм, длина 65 метров. И номер цвета это 503. Крючок я использую для вязания хлопковые ниточки 2,25. Но я вяжу очень плотно, поэтому беру крючок побольше. Вам же рекомендую взять не больше 2 мм, если вы вяжете свободно. И еще для вот этой пряжи, фактурной травки, нам понадобится крючок 4 мм. Так, о всех материалах я вам рассказала. Если какие-то вопросы у вас возникнут, пишите их в комментариях, я постараюсь вам на все ответить. Ну а сейчас мы переходим к вязанию первой части, а именно ручек и ножек. Начинаем вязание с ножки. Делаем кольцо амигуруми, берем цвет носочка. Набираем 6 столбиков в кольцо амигуруми. Первый, второй, третий,
4, 5 и 6. Первый ряд, вот эти 6 столбиков, я всегда набираю галочками, мне так удобнее. Потом все остальное я вяжу способом полукрестики. Если вы еще не знаете про такой способ, то советую посмотреть. Здесь же на YouTube есть очень много разных наглядных видео. Получилось у нас сейчас 6 столбиков. Следующий ряд вяжем подряд 6 прибавок. В каждый столбик предыдущего ряда по 2. В эту же петлю второй столбик. Это была первая прибавка. Дальше следующая прибавка. 2 столбика в одну. И так до конца ряда провязываем 6 раз. В итоге у нас должно получиться 12 столбиков. Провязали этот ряд. Следующий, третий, провязываем 3 столбика без накида, прибавка 3 раза. Вяжем первый столбик, следующую петлю, второй, следующую, третий и прибавку. Повторяем так до конца ряда, а в итоге получается 15 столбиков. Провязали следующие 6 рядов с 4 по 9, провязываем по 15 столбиков без накида. Провязали 9 рядов. Теперь смотрите внимательно, мы будем вывязывать пяточку. Вяжем 2 столбика без накида, первый, второй. В следующую петлю провязываем соединительный столбик, воздушная петля и разворачиваем вязание. Вяжем 4 столбика. Первый я провязываю вот здесь, где у нас был соединительный, в эту же петлю. Так, я провязала сильно туго. Вяжем первый столбик, второй, третий и четвертый. Снова вяжем соединительный столбик, воздушная петля, разворачиваем вязание. В следующем ряду вяжем 5 столбиков без накида. Также начиная первый столбик с соединительного в прошлом ряду. Первый, второй, третий, четвертый, пятый. Соединительный столбик провязываем в следующую петлю основного ряда. Вот так. Вот это у нас 9 ряд, и в первую свободную петлю мы провязываем соединительный. Воздушная петля. Вязание разворачиваем. Вяжем 6 столбиков без накида. Первый, второй, третий, четвертый, пятый и шестой. И теперь провязываем соединительный столбик в петле 9 ряда. Получается, вот она, следующая свободная петля 9 ряда. Сюда потуже мы провязываем соединительный столбик, чтобы не образовалась дырочки у нас вот здесь. Провязали, воздушная петля, и разворачиваем вязание.
Все, дальше мы уже снова будем вязать по кругу, как обычно. Это мы связали пяточку. Теперь вяжем следующий ряд, 10. Ряды я советую считать сверху, так будет понятнее, потому что на пятке можно запутаться. А сверху вот у нас идет 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и дальше пойдет уже 10. Вяжем 7 столбиков без накида по пяточке. Первый, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой. Далее, чтобы у нас был здесь красивый переход, не осталось дырочек никаких, мы провязываем неполный столбик в основание соединительного столбика вот сюда. Я надеюсь, вам хорошо видно. Получается, мы вытягиваем петлю и оставляем ее на крючке. И теперь вводим крючок уже в следующий свободный столбик 9 ряда. Все, на крючке 3 петли, провязываем вместе. Получается, будто бы провязали мы убавочку. 6 столбиков без накида по верхней части носочка. Первый, второй, третий, четвертый, пятый, шестой. И следующий столбик мы провязываем так же, как на противоположной стороне. Получается, вводим крючок в следующий столбик, вытягиваем нить, оставляем и вводим крючок в основание соединительного столбика. Вытягиваем ниточку, провязываем 3 вместе. Все, мы закончили этот 10 ряд. У нас получилось 15 столбиков. Следующий ряд мы уже вяжем без соединительной петли, без воздушного столбика. Просто начиная со следующего столбика вяжем по кругу. Первый столбик, второй и так далее, 15 столбиков. Сейчас с 11 по 15 ряд провязываем 5 рядов по 15 столбиков без накида. Провязали 5 рядов. Вот так выглядит наша деталь, носочек. Добавляем наполнитель примерно до начала пяточки. Выше он будет мешать пока что. И вяжем дальше. Сейчас нам нужно провязать столбики без накида до середины пяточки, чтобы, получается, переход на другой цвет у нас был ровно сзади ножки. Я провязываю 4 столбика. Первый, второй, третий, четвертый. Так, если сложить пополам, да, как раз 4. Четвертый я оставляю недовязанным. Сейчас будем менять нить. Нить, которую мы вязали носочек, выводим вперед, не обрезаем, она остается для обвязки. Присоединяем нить белого цвета. И вяжем следующий ряд. 16 за задние полупетли белым цветом. 15 столбиков без накида. Первый, второй, третий и так до конца ряда. Последний столбик до конца не довязываем, будем менять нить на другой цвет. Провязали, дальше меняем нить на персиковую, белую также выводим наперед, оставляем, не обрезаем. Присоединяем нить персикового цвета и вяжем следующий ряд, 17 также за задние полупетельки.
Первый столбик, второй, третий, так до конца ряда. Провязали. Вот что у нас с вами получается. Добавляем наполнитель, только сильно прям много его не добавляйте, потому что пряжа стопроцентный хлопок, он очень хорошо тянется, поэтому можно легко перенабить игрушку, будут некрасивые вот такие отверстия между столбиками. Вот она у меня плотненькая, но при этом и не сильно такая, знаете, распухшая. Так, вяжем дальше. Следующие ряды мы вяжем уже за обе стеночки петель, как обычно. С 18 по 25 ряд вяжем по 15 столбиков без накида. Это всего получается 8 рядов. Довязали эти 8 рядов, добавляем наполнитель, вяжем следующий ряд. 26. Провязываем 8 столбиков без накида. Первый, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой, восьмой. Получается, мы ровно посередине носочка спереди. Дальше вяжем убавку. И теперь нам нужно не довязать ряд до конца. Получается, всего у нас осталось еще 5 столбиков. Я сейчас провяжу только 3. 2 оставлю недовязанными. Первый, второй, третий. Складываем носочек пополам. Вязание у нас должно закончиться ровно сбоку, чтобы носочек был к нам посередине ровненько. Для этого я не довязала 2 столбика. У вас может быть смещение петель немного другое, и получится другое количество столбиков. Может быть, вязание у вас вообще сойдет на эту сторону. Обычно оно у нас смещается на эту сторону, и может быть вам вообще не придется не довязывать. То есть смотрите сами, главное сложить вот так носочек ровненько пополам и посмотреть, сколько вам нужно не довязать до сгиба. Все, мы сейчас с вами провязали 26 рядов, наполняем деталь полностью. Сейчас покажу, вот на этом моменте мы находимся. Сейчас будем вязать коленочку, то есть связывать вместе деталь. Все, добавили наполнитель и теперь приступаем. Захватываем первую петлю после крючка и сразу же вводим крючок под петлю последнюю. Вот так. Провязываем первый столбик без накида. Поправляйте наполнитель. Дальше. Второй столбик. Третий. Четвертый. Пятый. Шестой. И седьмой столбик. Все, мы деталь сложили и провязали стороны вместе. Дальше пока что оставляем верхнюю часть. Переходим к обвязке, чтобы нам эти ниточки уже дальше не мешали. Начинаем с нижней розового цвета. Провязываем за оставленные передние полупетли 15 столбиков без накида. Воздушная петля я уже считаю как за столбик. Дальше второй столбик,
третий, четвертый и так далее по кругу. Всего 15 столбиков. Довязали 15 столбиков, присоединяемся в первую петлю соединительным, воздушная петля, ниточку вытягиваем и обрезаем. С помощью иглы прячем эту нить внутри ножки. Переходим к обвязке белым цветом. Присоединяемся в первую полупетлю, набираем 3 воздушные петли. Дальше одну полупетлю пропускаем, в следующую вяжем соединительный столбик. Снова набираем 3 воздушные петли. Первая, вторая, третья. Пропускаем один столбик на ножке, в следующий вяжем соединительный. Снова 3 воздушные петли, пропускаем одну переднюю полупетлю, в следующую провязываем соединительный. Так вяжем до конца ряда. Также получается, как и с обвязкой розового цвета. Когда довязали, здесь у нас осталась одна полупетля, мы в первую присоединяемся соединительным столбиком, воздушная петля и ниточку вытягиваем, обрезаем. Прячем хвостики в ножки. Вот что получается. Возвращаемся к вязанию основной части. Продолжаем вязать основную часть ножки, разворачиваемся, ниточка у нас остается сзади. Сейчас мы провязываем тут только за передние полупетли. Получается, по этой стороне передние полупетли разворачиваем и по задней стороне тоже так же за полупетли. Вяжем, получается, за первый столбик сразу же от крючка за переднюю полупетлю. Подцепили первый столбик, дальше вяжем второй столбик и третий, вяжем прибавку. То есть сзади у нас еще остаются полупетельки. Дальше провязываем 10 столбиков без накида. Первый, второй, третий. Разворачиваем вязание. Вот они у нас оставшиеся полупетельки. И по ним провязываем 7 столбиков. Первый, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, и седьмой. Вот что у нас получилось. Дальше мы уже вяжем за полный столбик. Это у нас был 27 ряд, 28 и 29, 2 ряда, провязываем по 15 столбиков. Получается, захватываем просто сразу следующий, в него провязываем столбик без накида и по кругу вяжем 2 ряда. Провязали. Следующий ряд 30. Вяжем прибавку. Семь столбиков без накида.
Первый, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой. Вяжем снова прибавку. И 6 столбиков без накида. Первый, второй, третий, четвертый, пятый, шестой. Закончили вязать этот ряд. Получилось 17 столбиков. Дальше с 31 по 42 ряд, это всего 11 рядов, провязываем по 17 столбиков без накида. Провязали 11 рядов. Теперь снова складываем пополам ножку, и нам нужно провязать столбики дополнительные до сгиба. У меня получается еще 1, 2, 3 столбика. Первый, второй и третий. Добавляем наполнитель до верха, так же как мы делали в нижней части ножки. Добавили наполнитель, теперь будем связывать вместе обе стороны. Советую вязать послабже, потому что потом мы будем переходить на фактурную пряжу, которая намного толще. И будем вязать ее крючком 4 мм. Поэтому, если свяжете туго, будет тяжеловато. Так как у нас в последнем ряду получилось 17 столбиков, нечетное число, а нам сейчас надо провязать 8, я провязываю так. Ввожу крючок под первый столбик, и теперь ввожу его не под самый последний, а предпоследний. Как бы один столбик у нас остается сбоку. Вот так. Первый. Дальше уже вяжем второй, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой, и 8 столбик. Вот что у нас получилось. Дальше мы вяжем одну воздушную петлю, ниточку вытягиваем, сильно длинную не нужно вытягивать, мы ее будем ножку ввязывать. Подтянули, все, первая готова. Вторую ножку вяжем точно таким же образом, они абсолютно одинаковые. Вот такие. Связали вторую ножку и переходим к вязанию ручек. Ручки у нас вяжутся одинаково, за исключением 5-го ряда. В 5-м ряду у нас находится пальчик. И на одной ручке он вяжется в начале, а на второй ручке он вяжется в середине. Когда будем вязать этот ряд, я вам подскажу, где какой пальчик. Начинаем с кольца амигуруми. Провязываем в кольцо 6 столбиков. Первый, второй, третий, четвертый, пятый и шестой. Колечко затягиваем. Вяжем следующий ряд. Второй, 6 прибавок. В каждый столбик предыдущего ряда по 2 столбика. Первый столбик, и в эту же петлю
второй. Также дальше. Первый столбик, второй. В конце ряда у нас получается 12 столбиков без накида. Следующие два ряда, третий и четвертый, провязываем по 12 столбиков. Вяжем пятый ряд. Для первой ручки делаем накид, провязываем неполный столбик. Второй раз делаем накид, провязываем неполный столбик, оставляем петли на крючке. И третий раз делаем накид, также провязываем неполный столбик. На крючке у нас получается 4 петли, мы провязываем их вместе. Это получился у нас пальчик. Дальше вяжем 11 столбиков без накида до конца ряда. Первый, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой, восьмой, девятый, 10 и 11. Все, получилось у нас также 12 столбиков. Так вяжется пятый ряд первой ручки. После того, как свяжете первую ручку, начнете вязать вторую. Также подойдете к пятому ряду. Провязываем 6 столбиков без накида. Точно так же шишечку из неполных 3 столбиков с накидом, как мы сейчас провязали с вами, и довязываем до конца 5 столбиков. Получается, шишечка у нас будет располагаться просто на противоположной стороне. Ничего здесь сложного нету. 6 столбиков, шишечка и 5 столбиков. Все, это пятый ряд для второй ручки. Продолжаем вязать дальше. Дальше уже все идет абсолютно одинаково. Следующий ряд, шестой, провязываем 12 столбиков без накида. Первый, второй, третий и так далее до конца ряда. В седьмом ряду провязываем убавка за передние полупетельки, я провязываю убавку, 4 столбика без накида. Первый, второй, третий, четвертый. И снова еще один раз провязываем убавку. Четыре столбика. Первый, второй, третий, четвертый. Добавляем немного наполнителя в основание ручки. Вот она у меня здесь пустая, и вот здесь есть немножко наполнителя. Всю остальную верхнюю часть я не наполняю, только вот этот маленький нижний краешек. Дальше вяжем с 8 по 28 ряд. Всего получается 21 ряд по 10 столбиков без накида. Всего ручка получилась 28 рядов. Далее в следующую петлю мы провязываем соединительный столбик. Воздушная петля. Ниточку вытягиваем, не сильно длинную, и обрезаем. Ручки будем ввязывать. Все, вяжем вторую ручку, точно так же, за исключением пятого ряда, который я вам рассказывала. Довязываем оставшиеся детали, еще одну ножку и ручку, и переходим в следующую часть, где мы будем вязать бабочки, туловище и голову.